что решения принимаются без нас, у до нас уже заводятся на готовые решения по проходу, не было никаких э, общественных совещаний, абсолютно. Но потом уже по спаху, когда э, при, для начала мы предотвратили, вы знаете, эту ситуацию, да, по незаконному строительству. Да. А потом оказалось, что когда-то на сессии приняли решение, была какая-то комиссия, но онлайн-трансляции не было. За день сессии прошла комиссия. Ну, ну это вопрос. Виталий, это задали. все понятно. Я понял. Нет, дальше, Теперь смотрите, объясняю. Нет, это, так вот мы не успеем с вот вами. Я смотрите, твой вот монолог вот слушаю что, и все. Так мы говорим, а, почему мы считаем, что кормушка. Потому что если все прозрачно и чисто, вот что произошло с водоканалом? То, да, это это уже второй вопрос. Давай вопрос. к первому обратимся. Да? Закончим. Я я я взяли взяли? По и первому так вопросу давайте. Так если вы оставите интересы предпринимателей, Ваня, не Ваня, наши. Ваня Ваня. Ваня Ваня. Ваня, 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 Ваня. Ответ по первому вопросу. Пожалуйста, ответ по первому вопросу. В ноябре месяце. Когда мы пришли к власти, я четко и открыто сказал, все гражданские инициативы, все группы общественности имеют право приходить на заседания комиссий, на депутатские дни, на сессию присутствовать, как регламенту. Это все, что вы говорите, к морю проход был на комиссии рассмотрен. За 40 ваня, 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 Ваня. Даже ж мне по сказать, комиссии. почему вы не были на этой комиссии, почему вы были на депутатском дне, решение сессии за 23 Скажите, дня вырешено, Ваня, были можно я закончу? По ну, ну, они оповестили о, о комиссии. Но, за, я, же, о комиссии. я, же, я же вы говорю, что зна я, я знаю, что Если вы не бы Где, да, где, была, информация вы вопросы, вопросы, где вопросы. была информация о комиссии? Где Перечень вопросов есть. Перечень вопросов. Может быть название одно. А дальше уже есть. А дальше Перелик. вы уже приорили. Ну зачем? Перелик там есть. Там есть что, поэтому Вы вопрос. красиво убираете народ. Я красиво, понимаю. Убираю. Вы зачем вы так а кого я, я, я говорю, я говорю, как я вижу. Я, вы убираете народ, ставите его раком. Да вы зачем да. Вы так говорите? Правильно. Потому я что так и есть. Потому что это правда, и правда и без, без всяких пониманий. Пример. Пример. пример, вот я этот пример. поход. Это? Вы я в ноябре вы не пригласили, не оповестили. Никогда мне этот вопрос не был. Не было, не было, вообще не было. Хорошо. Если я, если не добьюсь, идем дальше, идем дальше. Начинаю. Я надеюсь, что, так, что, что еще? Что еще? Дает, что, что еще? Давай дойдем. Берегозащитная полоса, О, да. полоса до сих пор не утверждена. Ну, я, э, на следующей сессии добить добить их, надо, их, Да, да, да не будет я всем давать сессии. Я дам одному человеку от вас. Не провести дом, сессию, у меня там серьезные вопросы надо. по финансированию. Я не могу говорить, сорвать жизнь города. Я мы мы обязательно мы одному человеку дам выступление. Без вопросов. Мы, мы тоже Зачем без без За За люди собираются? Задать несколько вопросов депутатскому корпусу. И что произошло по проходу, и что произошло, в частности, буквально на этой неделе с города канала. Мы сколько вопросов по городу канала с вами поднимали? Что именно, чтобы поставить какого-то человека нет, или что, не поставить. а мы, что? Ну разве мы так сказали? Ну, мы говорили, нет. чтобы были общественные слушания. Мы говорили о том, чтобы э, по предприятию. Мы говорили о том, чтобы убить а конкурс на вакантную должность директора. По факту уже назначен директор. По факту. Никто не назначен, Виталий. А ты а не про Ваня, ты неправду а говоришь. Были там. Ваня, а ты неправду не были. говоришь. Никто еще не назначен. Все дело в том, что послушайте меня. Как он назначен? Мы говорим, что давайте общественные, давайте общественные слушания по этому поводу. Правитель. Послушайте меня. Сейчас на предыдущей сессии, в неочередной сессии, было принято решение создания коммунального, подчеркиваю, не частного, а коммунального предприятия наподобие горводоканала. канала. Для чего мы это сделали? Для того, чтобы нам об водоканал за долги, которые были той властью, подчеркиваю, 30 миллионов наработаны, не отключили воду. Вы, может, знаете, что я долгое время проработал в Приазовском районе. Сейчас в Приазовском районе за неуплату две недели пол Приазовья без воды подключенные они к Бердянскому водо водоводу. Облводоканал их отключил. Вы это хотите, чтобы было в Я нет, тоже нет. не хочу. Вам советовали неграмотные юристы. Они отберут собственность. Да Юридически учреждите. не отберут долги. Вот Горводоканала 32 миллиона долги. Эти отберут. Запорожье, Запорожье. облэнерго это за долги и имущества. Вы понимаете, что мы Я сделали понимаю. параллельное да о том, мы не чтобы сделали. мы передали все имущество коммунальной собственности города Владимир... в это новое предприятие? Палыч, это не если, Живи... вы, если, вы, если вы, великий юрист, да, посмотрим, да, как это будет. Ну, посмотрим, да, посмотрим Отберут, не отберут. Нет, да, это, да, да. это да. жители да, города мы да, мы должны должны. Мы попросили, дайте хотя бы устав почитать. Нам не устава даже не дал. Нам громаде создается коммунальное предприятие. И лучше на них Мне было Это коммунальное Сегодня, сегодня, <Ст> Ты, Ты это... Со мной Сегодня сессия областного совета. Сегодня. Да. Сегодня да. решается passport. вопрос. Дадут, отдадут оно, нам то, трубу или не отдадут нам <Kotaroowad> трубу. И посмотрим, что это дальше будет. ]ARRATOR. Потому что мы это сделали специально, чтобы в средствах массовой информации не было это озвучено заранее до нашего действия. Мы создали это предприятие. Кто будет на этом предприятии? Будет исполняющий обязанности на три месяца, на два месяца и так далее. Исполняющий обязанности. Когда я буду подписывать контракт, а по закону я подписываю контракт без сессии городского совета. И обязательно посоветуюсь с общественностью, с депутатским корпусом, с жителями города, что вот я хочу подписать контракт на Олежка, на Иванова, на Петрова. Вы это будете знать. Никогда я не подпишу контракт, не зная человека, на 5, на 10 лет. Я обязательно поставлю его и он. Проверю три месяца, как он работает, тогда только будет подписан контракт. Поэтому не пользуйтесь слухами, которые мы уже. Так, слухи это, Виталий, это слухи. Потому что меня уже уволили, Чепрой ушел в отпуск, уже не возвращается, холодно снимают другой. Это брехня по-украински идет, которую... Я знаю, кто это. Это те, которые от кормушки от этой, что вы написали, оторваны. Теперь они сейчас все делают для того, чтобы вернуться в кормушку. Я четко повторяю жителям города. И я самостоятельно не напишу заявление. Говорят, что я с Пономаревым поссорился, с Валентировым поссорился, с еще бог с ним. Я самостоятельно не напишу заявление, потому что я перед жителями города Бердянска четко в своей программе сказал, что я буду делать. И я буду делать все по своей программе. Не буду делать Честно, открыто и профессионально. Никто не дождется. А халуи тех наших бывших, которых сейчас они по их науськанью это все делают. Они пусть услышат, что я просто не уйду. И по болезни даже, Владимир По болезни могу идти, да. По болезни. Ну вы мне уже сразу хороните. Один, два человека, заходите. Я даю выступление. На телевидении говорите это все. Я все же прекрасно понимаю. Вам заслужен тоже отчет. Нам надо отчитаться перед работой. Вы правильно сказали. Да, здесь по У вас есть человек, которого выбрали жители города. Ну вот и я все. Хочу. Да ну и это и ваши вы? вопросы. А, а я при чем здесь? А я при чем? А я при Мои вопросы города. Они по По закону вы? я должен проголосовать за предоставление. Но я уговорю депутатов, да, мы чтобы предоставили а вам у нас, слово. У нас берегозащитная полоса. да. И... Ну берегозащитная, я же вам сказал. Да, я проблему вам... Да что вы, знаете я, что вы знаете я больше знаю, чем вы. Да парень. не больше вы да знаете, ничего, чем вы. Вы. я. Я вам еще будет. раз повторяю, на этой неделе будет закончено все. Да Затем едем вы. в Киев, согласовываем там и на следующей да сессии мы выносим. А что вы скажете мне нового? Нового что вы мне скажете? Надо объявлять тендер и надо это если тендер, мы да. еще три месяца будем борется, да, не мы потеряем три месяца. У меня жители не требуют землю, и ветераны отвод да. требуют, что я им отдал, который еще предыдущий, а я не могу им дать, а я буду действовать вот так, как я считаю. Все, спасибо большое.